Ну, а близится электричка с названием «Новый 2017 год». И будем приближаться мы вместе с артистом, который уже выходил на эту сцену. Но давайте поаплодируем ей еще раз. Очень громко, очень отважно, потому что она очень волнуется, потому что это прекрасная, красивая леди в первую очередь, а потом уже артист. А все леди волнуются, знаю по себе. Итак, Мамулашвили Тамара! Бурные аплодисменты! Мамулашвили Тамара! Спасибо! С наступающим Новым годом, Тамара! Спасибо за ваше Тамарочка, спасибо тебе очарование! большое лично от себя. Я тебе желаю в следующем новом 2017 году просто в сотни раз больше зрителей, чем у нас есть сегодня, потому что твой потрясающий голос должен радовать ежедневно, ежеминутно все центральные площадки Москвы. И Спасибо, я с подписываюсь праздником! под этими словами. С Новым годом! Браво, дорогие друзья! До наступления нового 2017 года осталось буквально раз, Сколько? два, три, 4 часа! Всего 4 часа, друзья мои! Самое время подвигаться, активно позажигать, чтобы не мерзнуть, чтобы быть веселыми.